Давоз Мы ўсе чулі гэтую назву і нават трохі ведаем, што гэта месца, дзе э, вызначаюцца ну, напэўна самыя перспектыўныя пытанні развіцця глобальнага і нашага свету. Але мала што пра гэта ведаем. І вось сёння я маю магчымасць паразмаўляць чалавекам беларусаў, які нарэшце, на гэтым сусветным форуме быў гэта Денні Гальга, які сёння з'яўляецца кіраўніком арганізацыі Globalбал Жбога э, ад малазёвага адгалінавання да восскага форуму прывітанне Денніс дзі. я віншую вас з такой падзей бо не кожнаму маладому человеку удаецца быывать на таким мерапрыемстве спрчыниться до да, сусветной паки але ж віншуючи я узгадываю тое что я поглядзе про восьось ваш визит ууда воз тое что писалось у беларускай прессе <coughs> вельмі цікавы матэрыял на бел бис про телефонный э, звонок нейкай там ідэалагічнай дамы але ж усе матэрыялы яны не почынаются ці э, утрымоўваюць такую згадку что denis э, прадстаўляў Беларусь на гэтым форуме э, нашаша передача не для того каб э, уводить в кагосьці подман там і так далей э, Раней мы нават хотели назвать е кропки над i тому я хотел бы адразу позначыць вы ж не могли прадставлять там Беларусь вы прадставляли молоддёвую структуру, хутчэй нават глобальную структуру то бок междужнародную супольнасць ну и беларускае адгалінаванне вы былі там у якасці гостя назіральніка там мне больш цікавіць вось гэтые ваши назіранні и разуменні разумнне того чым гэты форум пауплывае на сусветное развіццё і что гэта дас для Б беларусь но хотел бы сказать что это был в Не в качестве наблюдателя, а в качестве полноправного участника, которому, соответственно, был выдан белый бэдж высшего уровня доступа. Для наблюдателей там были бэджи фиолетового, зеленого и, и других цветов, которые не предполагали участие в ряде, к примеру, закрытых обедов и ужинов, куда наблюдатели просто не пускали. И, к примеру, соблюдались там чатом хаос-рулс и неофициально обсуждались различные мировые вопросы. Что касается того, кого я представлял, да, безусловно, в первую очередь я представлял самого себя. Далее я представлял свою собственную молодежную структуру, Минс Шеперс Хаб, которая является частью глобальной молодежной сети Всемирного экономического форума. Но кроме того, я представлял и Республиканскую конфедерацию предпринимательства, членами которой мы являемся, и они нас официально уполномочили там быть представленными, и ряд других партнерских организаций. Безусловно, я не мог представлять Страну так, как ее мог бы представить там министр иностранных дел как, или президент. Но с точки зрения представительства, к примеру, никаких, той же конфедерации предпринимательства, я имел право говорить э, от их лица. Они меня уполномачивали для этого. Ну и, соответственно, разумеется, в первую очередь я имел право говорить от имени Шейперов. Что было головными пытаниями на э, давозским форуме зараз? Главные вопросы это было испытания Северной Кореи водородного оружия, в связи с чем было отменено приглашение официальной Северной Кореи, которое было, кстати, получено, и должна была приехать делегация с министром иностранных дел. Это были вопросы роботов и морали, вопросы того, как будет замещаться человеческая рабочая сила антропоидными роботами. В частности, правительство Японии уже приняло решение в перспективе заменить до 30% рабочей силы роботами, поскольку дешевле выплачивать некое пособие высвобождающейся человеческой рабочей силы, чем как бы, они бы занимали рабочие места. Выгодно заменить роботами. Проблемы беженцев, разумеется, остро поднимались. Миграционный кризис в Европе. Проблема ДАИШ, то, что у нас называется ИГИЛ. США и сил по арабски даиш проблемы Евразии и как бы но не с точки зрения евразийской интеграции а с точки зрения транспортных коммуникации. то есть Евразия как логистический хаб Шелковый путь были также совершенно неожиданные сессии которые казалось бы, никак не, не соотносятся с, ну, с глобальной повесткой вроде там вроде современного дизайна или достижений современной археологии То бок два кластераіх, калі не браць выпадковыя пытанні. Пер кластер гэта актуалі сённяшняга дня да. там зброя у паўночнай кареі і гіл, еўразійская сітуацыя напружаная і так далей. Этона, один ккластер і другі кластер пытанняў гэта ўсё ж такі глобальное развіццё. Тое, што нас чакае у будучыні гэтай роботы вызвалення працоўных месцаў глобальная беспрацоўе і чым заняць людзей і якім же ж якімі ж пытаннямі з тых што абмяркоўваліся зацікаўлены ў першую чаргу вы і на вашу думку зацікаўлена Беларусь ну, в первую очередь міск шебрских об я были заинтересованы вопросами так сказать не стабильности в Восточной Европе, проблемами миробезопасности, проблемами э, Шелкового пути и в, частично миграционным вопросом, но не с точки зрения сирийских беженцев, а вот с точки зрения украинских беженцев в Беларуси. Поскольку, несмотря на то, что сейчас на глобальной повестке, где находятся сирийские беженцы, ну, я всегда пытался сказать в дискуссиях, что не стоит забывать, что вот Беларусь приняла уже на текущий момент. 200-300 тысяч украинских беженцев, приняли мы их успешно, что это является позитивным примером, конфликтов как в Европе не возникает. И как бы, несмотря на то, что Украина отошла на, на уже какую-то вторую повестку дня в связи с ближневосточным кризисом, не стоит забывать про ситуацию с Украиной. Ну, и и видите, то как ось, это у нашей передачи, навод, не, не только у нашей передачи мы... закраналей и тыя проблемы якія паўстаюць з украінскіми бежженнцами у нас нельга казать что няма пра проблемему яны есть іншая справа что у свободной краіне у свободной европе гэтыя проблемы и вялікіе и нават маленькиены обмяркоўваются а у нас ну, их нібыта не няма наамрэы есть и немало что ж так для того чтобы одни озвучивались надо активнее подымать вопрос о том что существует в <гав> да что это что проблема, что... проблема что... вообще существует да. и я для того чтобы хотя бы озвучить я пытался сказать что да не стоит за забывать прорукорецкий бирцу в Беларуси чтобы люди помнились выглядите Мож... Денис Давоз давоз займая у сусветной политик у сусветном раз развитции вельмі значное место и тое что обмяркоўваются у давосе потым можа отбиться на жыцци простых людей, Можа праз год, можа праз 20 год там і так далей. І вось э, у давосе абмяркоўваецца четверттая інндустыяльная рэвалюцыя, новы тэхналагічны уклад, роботы, іх уплыў на жыццё, на лёс людзей, так далей. А Беларусь нібыта па-за гэтымі праблемамі глобальныі. Мы такая стабільненькая краінка, якая якую можа і хвалююць там пэўныя пытанні, якія паўстаюць украінские беженцы там шелкавы шлях які можа нас крана да? а можа адмінуць абыць ад 200 да авось удзелу у вырашэнні будучии светуим нам усім даведится жить ці нашим детямм и унукам да? мы небыта не, не, не чапаем нібыта нас это не, не тычыцца что могу сказать я вот лично видел на стензе кама фасус робота-бармена, который стоит уже от 150 до 750 тысяч долларов, что вполне терпимая цена и постоянно падает, который чрезвычайно быстро и эффективно э, срабат, э, так сказать, обрабатывает посетителей э, и уже в скором времени будет устанавливаться там, в сети баров. Да, мне кажется, уже вот... про э, роботы, анталатичные э, линии, э, которые заменяют тысячи людей Это на заводах. И, а мы все яшчэ чапляемся за старыя тэхналогіі і спадзяемся на тое, что індустрыялізацыя у разуменне пачатку 20 стагоддзя дапаможа нам у 21 стагоддзі. Ну автоматически ленніі не заменяют производства, а получается робот бармен уже выцісняет лю людейй даже і сферы услуг. Хотя ранее предполагалось что сферу услуг станет ну, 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 конечно кластером куда можно будет конечно. 3d, 3D, -3D технологии 3d принтеры якія будуць выраблять шмат якія речи непас непосредственноно на месцы их продажу вытеснить гандляро шмат логист людей якія заняты в лагистацы и так далей это сапраўдные проблемы да это так в частности на одном из закрытых встреч формате ужна обсуждалась несколько падение шанхайского индекса контейнерных перевозок, что как бы экспорт падает, поскольку выгоднее уже производить что-то распределенное на местах. И вот, соответственно, такой вот индекс, который просчитывал количество контейнеров, выходящих через шанхайский порт, показывает падение. Ваша организация, она створенная по инициативе того же Давосу для того, как захватить молодых поспеховых людей. займацца сапраўдымі праблемамі сапраўдымі праблемами будучи ці ці выконваюць вы сёння гэтую функциюю для беларуси ці уздымаеце вы гэтые пытанні ці можна спадзявацца на нашу моладзь да безусловно ну што, то, што, что что безусловно коли я гляжу хто с, с прадстаўлены асобамі ваша органнізацыя юрііст гісторыка гуманітарі, так скажем. Да? А вось гэтыя пытанні, якія уздымаюцца на далосе, яны тычацца новых тэхналогіў, фундаментальных даследаванняў, аналітычных распрацовоўак, вельмі высокага ўзроўню з прымяненнем матэматычных метадаў, вылічальных тэм магутных сістэмаў і так далей. Ну во-первых в ближайшее время к нам планет прысядзіцца, Представители IT-сферы в Беларуси, даже два представителя IT-сферы Беларуси, которые заинтересовались нашей деятельностью, э, связями с Всемирным экономическим форумом. А во-вторых, ну, изначально у нас был упор на тему номер два и тему номер три Всемирно-Экономического форума то есть теме мира безопасности и шелковый путь. А по поводу если вы хотите сказать ну, наших достижений, то несмотря на то, что мы существуем только с апреля месяца 2015 -го не, года, не, я не про достигнение. Я кажу про наступное: что. свет сёння засяроджаны на вырашэнне праблемы якія на вас на нас навальваюцца Гэта і глобальныя праблемы пацяплення клімату там і так далей Але ж і тэхналагічнага укладу новага тэхналагічнай рэвалюцыі і каб удзельнічаць для сваёй карысці на карысць Б беларусі удзельнічаць у тым як свет будзе рухацца ў гэтую будучыню трэбаба каб у Барусі былі лю здольныя, высоким узроўне на сусветном узроўне обмярковывать гэтые проблемы и сказать свое слово весское слово важкое у гэтых обмеркаваниях Ну если вы э, заметили что у нас примеру слегка отсутствует технический сегмент э, среди членов хаба то в связи с участием до 8 мы разместили кол там на набор новых волонтеров и нам пришло много много новых заявок и вот мы сейчас планируем исправить может быть этот небольшой недостаток и пригласить людей и молодых специалистов и зайти сферы белорусской из известных предприятий пвт м пвт для того чтобы они могли тоже двигаться и развивать свои стартапы разработки хотел бы добавить небольшой вопрос так сказать ремарку по поводу -то того а что может касаться беларуси воткры беларусь маленькая страна и там поднимались вопросы которые нас не касаются и Ну... Не, я я, я тогда адворотот кажу что яны на нас тычатся на упрост іншшая справа что у нас няма прадстаўнікоў людей якія здольныя на гэтым узроўні да вокім узроўню абмяркоўваць гэты проблемы так таких представителей надо выращивать их у -у -у. надо приглашать в хап могу представители который станет коммуникакационная площадка это будет такой кумулятивўный эффект мы будем делиться идеями и вместе станем сильнее то есть е готовых представителей для даводства Беелаусь нету, Это, их надо заняться их выращиванием, потому что ну, другие стороны занимайся этими десятилетиями. Денис подыме вельмі істотное пытание і мы повінны напэўна разумець гэтыя рэчы, что белеларуси, каб знайсці свое месца у свете, трэба дбаць не толькі про учорашнія проблемы, якія мы так і не вырашылі адоллучаться, Да сур'ёзнага абмеркавання э, сусветных праблемаў э, і знаходзіць рашэнні якія знаходзяць свет разам з гэтым светом без нас наш лёс нашу будучыню ніхто не вырашыць да наступных сустрэч.